Я понимаю, мне отметку, повестки, что я был в жертвенном Прошу, пани. Я бумажку вам даю. Я понимаю, у вас светла немає, что там что-то. Вы глухонемичные? У вас судья хоть не глухонемый? Конечно, да. Поставайте заявление. Да, хорошо, я смотрю. Сейчас зайдем, спитаем. Я так я и не, его вести. Тр... Требует... Остановитесь, пожалуйста, что вы Остановился. Мне отметку за сегодня. Судья, на документ. Отойдите, пожалуйста, от кабинета. Вы не имеете права туда. Не имею. Мне отметку, бо я в Днепр приехал и взервав заседание в Привасе. Пожалуйста, отойдите от кабинета. Мне отметку, девчата. пожалуйста, отойдите от кабинета. Отметку мне, еще раз повторяю. Пожалуйста, отойдите вы от кабинета. Вы нас А вы меня слышите? Я вас прошу, отойдите от кабинета, пожалуйста. Я не Отпустите дверь, вы не слышите? Отпустите а вы дверь. меня до этого не чули. Мне отметку. Почему вы все так говорите? На милицию вызывать? милицию а вызвать. Отпустите дверь, Милицию отойдите вызвать. от кабинета. Какая мне они не робит? Отойдите, пожалуйста, не от кабинета. Не Мужчина, не отойдите, будет. пожалуйста, от кабинета. Милицию вызвать, его обещали. Отметку мне сделайте за сегодня. Бо я думал, вы разговаривать не умеете. Вам никто не сказал, что мы над не разновляли. Ведите себя нормально. Вам объяснили. Дайте нам повестку, мы вам поставим отметку. У нас нет электроэнергии. Вам это уже сказали.